14 сентября этого года жителям Иркутского региона предоставляется уникальный, просто я считаю, шанс сделать шаг к улучшению своей жизни. Потому что на пост губернатора Иркутского региона вновь претендует Сергей Георгиевич Левченко, который доказал эффективность своего управления в период со 2 октября 2015 года до 12 декабря, если не ошибаюсь, 2019 года, когда он впервые был избран губернатора этого региона Иркутской области. Приведу лишь сухие цифры, которые я, как и многие из вас, не очень любят. Но все-таки я попробую, наверное, показать на основе этих цифр результат деятельности Сергея Георгиевича в тот период. Значит, экономические показатели за время пребывания Левченко на посту губернатора ВВП Иркутской области вырос на 19%. Вдумайтесь в цифру 19%. Если в период 2015 года был дефицит бюджета 9 миллиардов 235 миллионов рублей, а в 2018 году бюджет уже был исполнен с профицитом более 13 миллиардов рублей. Инвестиции выросли более чем на 49%. То есть в половину, представляете? По этому показателю область переместилась с 20 место в 2015 году на 13 место в 2018. Что меня больше всего поразило? Это то, что Левченко понимал, в какой финансовой яме находился в тот момент регион. И что он сделал, чтобы улучшить вот эту финансовую ситуацию, Левченко принял решение снизить зарплату себе, своим замам и министрам на 10%. Вы видели хоть одного такого губернатора? Я лично не встречала. Значит, за время нахождения Левченко на посту губернатора снизился объем экспорта круглой необработанной древесины. Значит, рост заказов для предприятий лесопромышленного комплекса вырос, понимаете, вырос. И по итогам 2018 года объем незаконных рубок снизился на 48%, более чем на 48%. О чем это говорит? Мы с вами постоянно твердим, что без леса наша страна существовать не может. Вот древесина – это, скажем, такое стратегическое, что ли, направление. Но мы его просто продаем за бесценок, необработанную. Дальше. Вот, наверное, все мы знаем, что каждый год у нас в Сибири пожары, которые уничтожают не то, что вот лес, да, наше богатство, как мы все время считаем, но и все живое. Значит, что сделал Левченко? Он значительно увеличил количество пожарных химических станций в регионах. То есть оперативно реагируется на очаг какое-то возгорание, и не достигаются таких объемов пожара, что приходится использовать и вертолеты, и все что угодно, и в результате все равно выгорает тайга. В медицине за 4 года было построено и открыто несколько медучреждений. Даже если не ошибаюсь, то 5 зданий под поликлиники, в том числе и колледжей, было выкуплено. Но проводилось строительство фельдшерско-акушерских пунктов. В то время, то есть их открылось тогда 60. Сейчас, как вы знаете, их просто убирают, уничтожают, то есть лишают населения сельской местности вообще получения каких-то вот первичного медицинского обслуживания. И, кстати говоря, чтобы привлечь в регион медиков, Левченко приобрел за счет бюджета 89 квартир, приобрел 204 машины скорой помощи. Значит, Минстрой региона в период правления губернатора Левченко оказал содействие в решении проблем граждан, чьи деньги были привлечены для долевого строительства и которые вошли в число обманутых дольщиков. Права 1176 таких дольщиков восстановлены в результате ввода в эксплуатацию проблемных объектов, а также в судебном порядке. И
бич нашей страны – это дороги. Так вот, за период с 15 по 19 год на дорожную деятельность было выделено на 82% больше, чем за период с 2010 по 2014 год. Как говорил Левченко, модернизация дорожной сети является одним из стратегических направлений развития области. Мы с вами в своей жизни все планируем. Расходы, исходя из своей зарплаты, создание семьи, рождение детей и так далее. И вот малейший сбой, приводит, в общем-то, к катастрофическим результатам. Именно такую модель экономического развития начал Левченко в период своего первого губернаторства и доказал эффективность планового хозяйствования. Дальше. Вот смотрите, с 1 июля 2025 года произошел значительный рост тарифов ЖКХ во всех регионах, что очень ощутимо для граждан нашей страны. Мне кажется, что губернатору Левченко удастся обуздать это повышение. Итак, жители Иркутского региона, выбор за вами. Решите для себя, вы хотите достойную жизнь для своих родителей, детей, для своей семьи. Тогда выбирайте Сергея Георгиевича Левченко. Приходите на избирательные участки. Не дайте украсть свой голос. Становитесь наблюдателями, чтобы не украли голос ваших друзей, коллег и соседей. И помните, что 14 сентября надо сделать свой выбор. Наш выбор. А тем пессимистам, которые решили, что выборы ничего не решают, я советую посмотреть на канале «Красное радио» ролик Анны Валерьевны Левашовой и депутата Государственной Думы Анжелики Егоровны Глазковой. Я думаю, вы все-таки поймете, что выбор – это наш выбор и ничей другой.